Всем привет. Ага. Все меня слышно? Поставьте, пожалуйста, плюсики. Ага, отлично. Угу, спасибо. Спасибо большое, Леша, спасибо большое, Юрий, за те ценные сведения, которые они рассказали, и за успехи, которыми они поделились. Я э, очень горжусь тем, что я в такой крутой команде и с, с такими огромными товарооборотами, с такими большими успехами. И сейчас я расскажу про нашу команду, про успехи проекта Рестарт 14 каталога. И я очень рада, что я представляю такую классную команду. Вы сейчас посмотрите, да, что, делаю, что наши девчонки и мальчишки делают. Я тут посланник, который как бы <laughs> обо всем этом рассказывает. Напишите, как у вас сейчас настроение, пока буду рассказывать, как у вас дела, как у вас улыбаетесь ли вы сейчас, да, а, гордитесь ли вы сейчас тем, что вы в нашей команде. А я потихонечку начну. <coughs> Общий отчет нашего проекта за 14 каталог с 3 октября по 22 октября к нам пришли 58 новичков, это заслуги всего, всего проекта, да, все активисты у нас пригласили своих первых новичков, 22 рекрута из этих новичков, да, то есть сделали первые заказы, 73 новых уровня 9%, 73 новых менеджера, это 73 будущих, да, будущих точно директоров, да, и возможных директоров. Дальше они уже сами смотрят, что им этим уровнем делать. У нас один из новых консультантов 6%, 36 новых 3%, то есть первые ступенечки покорили 36 человек. Общий товарооборот группы по тем суммам, да, которые влились в компанию Reflame больше 22 тысяч рублей. И, как я всегда люблю говорить, это только-только самое-самое начало. И э, перейдем мы дальше к общему пока тоже списку. Это пример клуб каталог 14. И э, у нас здесь первое место бессменный лидер. Я очень жду, когда кто-нибудь обгонит, потому что это уже просто вопрос, ну, азарта такого, да, Позднякового Галина у нас. Бессменный лидер, 820 баллов личных, и это только на ее личный номер, еще есть номер дочки, на котором примерно столько же баллов, да, то есть суммарно человек делает больше 1800 баллов лично. Второе место. У новичка, я еще сказала бы, да, что новичка, потому что третий каталог все в компании. Это Алена Летняя, она здесь есть в чате. Аленочка, ты умница, молодец, я про тебя еще скажу. Третий тоже умница наша, пчелка наша, Яночка Табор, 180 баллов, уже премьер-клуб идет, у нее второй каталог, второй шаг она проходит, тоже сейчас скажу. Юлия Смых, Ковризник Светлана, я тут, появилась. И Миленина Марина, то есть пример клуб, это, ну, дальше я тоже про эти девочек расскажу. Дальше тоже пойдем к лучшим. Лучший спонсор нашего проекта Ларин Александр. 38 стартеров на его совести, скажем так, да, 18 рекрутов. И самый главный показатель – это 6 новых ключевых партнеров. То есть 6 человек, которые запустили свои новые рабочие страницы, да, которые вливаются, которые вливаются в чаты, которые э, вливаются активно в прокачку, в, в новую работу, которые начинают проводить собеседование, у которых появляются новые результаты, то есть шесть новых человек э, Саша привел, вот, э, есть здесь его команда, да, э, есть команда э, и люди, которых Саша ведет. Поплодируйте, пожалуйста, поставьте плюсики. Э, Саша рядом со мной, он все видит, для него это неожиданность. И э, кто с Сашей работает, поставьте, пожалуйста, плюсики. Дальше. Дальше мы переходим уже непосредственно к приятностям. Э, и дальше, да, то есть переходим к новым уровням новый уровень каталога номер 14 новичок Исмаилова Елена это вот тоже точно так же как и Юра рассказывал то есть девушка молодая, да, живет там где нет СПО находим ходы-выходы, да, то есть и заказы первые делаем уже, и первые ключевые партнеры есть, по-моему, даже в чате, по-моему, есть, да, Леночки. Лена, я тебя поздравляю, поздравляю с началом активных действий, что наконец-то мы с тобой, да, Алина тоже в чате, новичок Лена, да? Я поздравляю тебя с новым, с активными действиями, с первой ступенькой и э, надеюсь, что мы выйдем на менеджер в этом каталоге. А, дальше. А, тоже поздравляю активная э, девушка наша, Демидова Ольга. Э, постоянно вижу в сети, постоянно, э, круглые сутки, наверное, да, Оль, ты, э, ты онлайн, в группах постоянно и принимает новичков, и ведет тоже презентации, делает новые учетки, прокачиваемся. Э, тоже молодец, умница. Я тебя поздравляю с первой ступенькой, с тремя процентами, и тоже идем в команде менеджеров. Аплодисменты, Оля. А, Еще одна наша еще одна наша пчелка, это девушка тоже очень активная, очень самостоятельная, очень энергичная, да, Александра Чумаченко. Тоже уже на всех порах мы идем к званию менеджера, потому что первый шаг пройден, первая ступенька покорена. Уже у девочек, у Оли и у Саши уже своя отдельная группа для собеседований, то есть идут уже свои... В своей презентации находятся новые свои ключевые партнеры. То есть тоже поздравляю, желаю больших успехов, желаю видеть как можно а, быстрее в команде менеджера. <coughs> Следующая девушка, которую я тоже хочу поздравить лично, это участница премьер-клуба, новый трехпроцентник Юлия Смык. <coughs> комнате, по-моему, ее сейчас нету, потому что Юля сделала 3%, находясь в больнице со сломанной рукой. Поэтому и отдельные бурные аплодисменты. И э, зарабатывать, получать первые доходы, да, быть в премьер-клубе можно где угодно. И, и, и по себе, я знаю, я тоже в больнице делала по 400 баллов, и команда, собственно говоря, такая же. Вот, поэтому тоже бурные аплодисменты. Поздравляем. Следующий тоже новичок прошлого каталога. Буквально вот первые, первые, первые два каталога, да, тоже 3%, Миленина Марина. Первый шаг пройден, пример клуб пройден, 3%, 3%, да, групповых баллов почти 6%. тоже, Мариночка, поздравляю и желаю как можно быстрее влиться уже в, и в активную интернет-работу, потому что мы в одном городе живем, да, в одном СПО, то есть мы общаемся лично. И всего, это я поздравляю самых-самых активных, всего консультантов с 3%, я уже сказала, 30 с чем-то, да, там человек, не помню сейчас точно уже. И если кто-то себя там, например, не увидел, да, то эти все фотографии будут, как всегда, висеть в нашей группе, можно будет себя найти и повесить к себе на стену. И перехожу дальше к следующему уровню 6%. <coughs> Яночка, Табор, Яна, я тебя поздравляю еще раз. А, активист передовик, который очень, очень много обучается, очень быстро понимает меня буквально с полуслова и мгновенно тут же все делает. А, второй шаг стартовой программы – премьер-клуб, 6%, чуть-чуть не хватило до 9%. А, я думаю, в этом каталоге мы уже будем покорять ступеньку не 9%, а 12%, а может быть и выше. Да? Яночка, очень за тебя рада, и ты уже сейчас, да, лично для меня, ты сейчас уже гораздо выше уровнем, ты умница, у тебя абсолютно все получится. <laughs> твой помощник, да, который а, нам помогает да, все время в скайпе, а, это твой главный стимул, да, и я уверена, что вы с ним вместе, и вместе с вашими новыми зубами <laughs> выйдете на новый уровень. А, и а, это наши консультанты новые уровни 6%. И <laughs> тоже их можно будет увидеть в группе Поздравить. И переходим дальше уже переходим к новой менеджерской команде, как я уже говорила, 73 человека, всех я, разумеется, называть не буду, да, те, кто сегодня здесь, те, кто сегодня с нами, да, самые активные, это Меркулова Катя, то есть, видите, да, уже активно живет референтской жизнью, и тоже с маленьким сыном на руках, и тоже преодолевая, да, радостно, вот, Катюш, я тебя тоже поздравляю, поздравляю с с выходом на менеджерскую ступеньку и э, желаю поскорее подняться выше и э, всем менеджерам 9%, я, разумеется, желаю быть высоко и отлично зарабатывать. То есть все цели, которые вы себе ставите, чтобы они обязательно сбывались. Следующий новый менеджер наша Усова Лена, это девушка, которая, как я говорю, вовремя зарегистрировалась, да, то и зарегистрировалась и пропала, сейчас она появилась снова, начала работать, да, включилась в активную работу, скажем так. И желаю сейчас больших успехов, уже есть тоже первые успехи, уже есть и первая регистрация, да, даже личная, то есть не то, что мы там регистрируем, да, а есть свои. Поэтому желаю... Выше, выше, выше. Следующий менеджер 9%, девушка, которая тоже быстро у нас так поднимается. За прошлый каталог это было 3% плюс 6%. А в этом каталоге 9% и премьер-клуб. А, поздравляю отдельно Светлана Каврижных с первой зарплатой, с первой менеджерской ступенькой, а, Желаю всю активность и активную жизненную полицию перенести и быстро-быстро стать директором. А, и э, следующее поздравление, следующий э, менеджер 9%, он же лучший результат каталога, лучший прирост, два э, новых уровня сразу, 6% и 9%, 418 баллов лично. А, активное развитие, э, активное посещение да, всех планерок, обучений, выполнение всех заданий, каверсные вопросы. Э, абсолютно активная даже жизненная позиция и это человек, который мне задал вопрос внимание, да, который меня спросила на первой встрече по бизнесу, когда мы разговаривали, она спросила, откуда берется товарооборот, откуда он будет вообще браться, вот соответственно вот от таких молодцов, да, он соответственно немножечко будет браться и я хочу Алене дать слово, буквально два слова, да, у нее есть что сказать. Аленочка, я сейчас замолчу, уберу кнопку «Говорить», и она у тебя будет активной. Ты тут напиши мне в чате, поставь прыщики. Классно же, да, когда новому менеджеру есть что сказать. А, да, хорошо, все, я отключаюсь. Прием, меня слышно? Ой, меня не видно. Всем привет. Я... Постараюсь быстро. Я очень боюсь, но я решила сказать. Я сторонниками недавно присоединилась. И... Я очень... В хорошем смысле, конечно, сильно поражена. Люди друг друга друг к другу относятся здесь, это дает действительно, ну, в самом начале рассказано было много правильных слов, но это реально дает море энергии и мотивации дальше что-то делать. И я хочу поблагодарить всех, просто всех тех, кто выше меня по структуре, и тех, кто после меня, я понимаю, что... дальше и большие успехи. Спасибо вам всем.